нету. Вот, но, знаешь, я хотел бы вернуться к тому моменту, который в самом начале обсуждали. Принципиальная разница в нашем подходе, который Путин декларировал через Данилевск. Опять у нас что? У нас повторяется, значит у нас. На тормоза же он. Может, помпа сместит. Спереди, сзади. Впереди камера и изменяющая скорость в спину 50. Что раз пропало. Вот опять. Камера, спину 300 метров, ограничение 50. Ну, где-то впереди. И мы должны начать что-то с ними делать. Это прозвучало в эфире канала CNN. Ну, он рассказывал о том, что происходит с мигрантами. Мы продолжаем думать, что самая страшная угроза — это какие-то люди, которые Сейчас наши где-то на обочине остановлюсь, посмотрю, двигатель или ходовая. Мигрантов, которые правильно направляются к США. Но самая большая террористическая опасность в этой стране — белые мужчины. Ну, ты знаешь, я когда на все это смотрю, я понимаю, что когда мы там свою проблематику обсуждаем, то, в принципе, наша проблематика ерунда по сравнению с тем, что какие-то Камера, спину 600 метров, ограничение 50. Тормоза надо. советское время, позднесоветское время, А, не. Что у меня вообще? А? Да не, у нас. Все эти проблематики не замечают. Американцы столкнулись. Вот у американцев то же самое, только гораздо, что пик-потребление отходит. Потребление нет. Дальше. Хорошо знакомимся. Уже на себя. И вот у меня есть еще большая проблема. И все это встает в вопрос. И когда целый ряд экспертов Сейчас нет. о том, что вероятность гражданской войны Впереди камера, измеряющая скорость в